Привет, ребята, меня зовут Антон, и сегодня мы продолжаем проходить второй эпизод игры Life is Strange. И сейчас нам нужно в правильной последовательности распределить события. Значит, для начала дальнобойщик уронит кружку. The trucker drops his mug, and Joyce rips him a new one. So, what happens next? Далее... The cop gets an emergency alert on his radio, and his partner in the car leaves without him. Well, let's just see how this goes down. Justin and Trevor are fighting, and Joyce breaks it up. This is getting good. Can't wait to see what happens. Ну и музыкальный автомат подвергся, скажем так, свиданию с тараканом. The jukebox goes crazy as a cockroach crawls on it. Pretty bizarro, Max. But let's see if everything happens like you said. Как вы обратили внимание? Did you break another cup? Oh, where really? You go, Mom? No refill for you. Shh. Now I gotta take this call and leave my breakfast. Hey, where is my partner? You called it. He's off to go bust some skaters. You're a dick. Don't slap me, bitch. Take your fight club outside. He started it. I'm finishing it. Trevor and Justin must be in love. You predicted a cockroach on the jukebox? I pledge allegiance to Max and the power for which she stands. This isn't a toy, Chloe. I do have to be careful how I use it. Screw that! Of course it's a toy. The best toy ever? You can bang anyone with no strings attached, rewind time, and boom! It's like it never happened! Grow up. Maybe you made a move on me and I would never know. Yes, that's what I did. You can rewind time, Max. That's fucking insane. We have to play. I don't have time. You did not just say that. Check out your nose. Too much blow? Hey, are you okay? Too much excitement. See what happens when we hook up again? Then, let's go to one of my secret lairs and fully test your power. You need a sidekick to guide you. Okay, girl wonder. Show me the way to Chloe's cave. А чё жратву-то не доели? Hey! Chloe finally believes me. And I wonder what kind of crazy shit she has in mind now. Так, значит, вы, наверное, заметили, да, что перевод у нас такой получше стал. То, что у нас исправили вот те фразы, которые были на английском в диалоговом окошечке. И теперь вообще шикарно. Okay, Supergirl, let's go to my secret place. Your stomach is Don't even answer. We have places to go and people to do. Come on, before Mom starts some more shit, let's bail. It's Kate Marsh from Blackwell. Big whoop. You don't call me once in 5 years and now you're all over some biatch you see every day at school? I see how you roll. So go ahead, chat up Kate Marsh from Blackwell. I've got other people to hang out with too. Давайте ответим. Hey Kate, what's up? Please, don't let your best friend get in the way. You okay? I promise, Kate. I won't forget. I swear. Just do your homework and don't stress. I really don't think we should go into this right now. I'll call you later, okay? Thanks, Max. If you'd rather chill with Kate, please, go ahead. You are ridiculous. I'm chilling with you, okay? For now. Let's rock. Чё она себя так стервозно ведёт вообще, я не понимаю. Но она, походу, к своей подруге ревнует. Chloe and Joyce got into an argument. I could rewind and not answer Kate. It's not like I won't see her in class later. Ты ее отчим, что ли, там, да, за ней наблюдает? Какой-то он такой ненормальный. Что он, интересно, делает? В подсобке какой-нибудь. Going to get pissed at me this week. That depends on you and how well you do in this phase of the test. Welcome to American Rust, my home away from hell. Raw and rough. It suits you. Max, do you know how awesome this is? I get my best friend back and she's also supersized. We don't know for how long. Exactly why it's time to have fun.
David might be a douche, but you did steal his gun. Is everybody armed in Arcadia Bay now? Only the ones who shouldn't be, like Step Dildo. Until now. I'm not in the revolution yet, Che. You are the revolution, Max. So we should figure out how to best use and abuse your power with a test. Drink? Yuck. You are so cute. You haven't changed a bit. Okay, let's do this. Can you find 5 bottles while I prep the shooting range? Beer and guns? Nice combo. You can handle it. Now go find us 5 bottles, pretty please. Так, тебе, значит, надо отыскать бухло, да? Ишь, какая-то ты нехорошая. Блин, всё нашу девчонку туда-сюда мотаешь. Stupid bottle. Понятно. Он что-нибудь сделать, да? Или сразу же можно взять? Да ты чего? Ну, блин. Look what we have here. A cute little bottle for the taking. Ну, бутылочка маленькая, да, но как нам ее взять? Что-то не шибко я понял. А, ну, давайте мы его будем двигать сейчас и на него поднимемся, и бутылочку тогда возьмем. Это вроде как нормальное такое адекватное взвешенное решение. Давай забирайся. Maybe I can use this to reach the bottle. Ну да. Конечно, немножечко замудрили, мне кажется, hello, с этим. Bottle number one. 4 more to go. А, я представляю, как они тут все гремит в сумке. So sad to look at a grounded boat. I wonder who owned that and where they are now. Beyond repair. Rest in peace. Вообще, место, надо признаться, такое уютное достаточно. И я очень удивлен, что тут никого нету. Вообще не понятно, какая там рубашка, стиральная машина. Да, мы будем только бутылки собирать. Что тут еще может быть такого шибко интересного? Boom. Only 3 bottles left. Так, шикарно. Но тут, наверное, придется достаточно так побродить, чтобы... О, белочка, белочка. Хей-хей-хей. Жалко то, что нельзя с ней взаимодействовать. Там, например, было бы прикольно, если бы разработчики сделали пунктик такой, покормить белочку. Да. Это так прикольно, не знаю почему, но мне так кажется. О, poor thing. They left you here all alone. Да уж. Какая-то кукла реально жутковатая, прям от нее мороз по коже пошел. Так вот сидишь-сидишь и так брррр. Жесть. Во! This looks like a graffiti museum for Chloe and Rachel. И одна бутылка. I bet I can find out more about Rachel here. И одна бутылка, конечно же. В музее. Ну, она говорит то, что можно здесь узнать о Рэйчел побольше, но мне кажется, что это немножечко неправильно. Без ее ведома лазить по ее вещам. Так, что это не перевели эту фразу? Немножечко не в порядке. Не в порядке это. Если фразу не перевели, как же так? Хорошо, неправильно. Шприцы. Даже лучше не узнавать, как ими пользовались, по какому назначению. Ну, пистолетный гель, за это понятное дело тут. Хлоя немножечко поразвлекалась, она любит, да? Разбросал тут, понимаете ли, пивные бутылки по всей локации. А мы теперь ходим и высматриваем их. Мяч. Что-то... Ну, это сдутый бейсбольный мяч. Бейсбол в Америке очень популярен. У них же ведь нету такого. Ну, как нету. Футбол у них есть, да, было бы очень странно сказать, что его нету. У них просто своя разновидность футбола, у них бейсбол. Вот, у них специальные мячи, специальные правила, все по-другому сделано. И не знаю даже, круто это или не круто. Но смысл один и тот же, что у них как бы... Своя динамика, свой стиль и своя разновидность футбола. А в Европе же ведь больше, и в частности у нас, принят вот такой вот вид футбола. Но мне кажется, знаете что?
что придется нам полазить все-таки по этим местам, и мы найдем в них где-нибудь бутылки еще, потому что на локации больше так на поверхности и нет. Белка тут все туда-сюда шныряет. Хитрое-хитрое существо. А, погодите. Мы же еще с той стороны не были, wow, да, sir? Вроде как? That looks exactly like the same dough from my tornado vision. That dough is the perfect photo op. Ну да, идеальный материал для фото. Брывки одежды какие-то. Тут насиловали, что ли, кого-то? Я немножечко не понимаю. Не понимаю. Ну, а это животное нам говорит, типа, о, давай, следуй за нами. Детка, пофоткай меня немножечко. А, о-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 
I don't get it. Да ладно. Да стой, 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 стой. Эй, па-па-па-па-па-па-па-па-па. Вот она забилась-то, блин. Я ей говорю, типа, хватит отматывать, не надо, прекрати. Она все равно отматывает, отматывает, отматывает и отматывает. Нахера? Нахера это ты делаешь, красавец? Ну, в общем, не знаю, тут надо немножечко повнимательнее поизучать всю эту бижутерию, которая здесь в огромных промышленных масштабах развалилась. It's hard to believe that was once on the road, filled with dozens of students. Вообще, честно говоря, тому, кто придумал этот элемент поиска бутылок, я бы гвоздем расцарапал руки. Не знаю, почему мне именно вот это вот представилось, но я бы взял бы такой старый-старый такой ржавый гвоздь и начал им с особым наслаждением вводить по рукам тех, кто вот это вытворил. I wonder if Chloe thinks about her father when she looks at all these smashed up cars. Да Хлоя непонятно, о чем она вообще думает. У нее, походу, полная каша в голове творится. Воу, птички, прикольно. Но нам больше интересны бутылки, которых что-то я до сих пор не могу найти. Да, я понимаю, что туплю. Да. Ты не хочешь туда идти, ну и флаг тебе в руки. Флаг тебе в руки, и все остальное тоже тебе в руки. Если, конечно, ты это не против, да? Бутылочки. Сумка с макияжем, браслет. Тут много всего. Но мы этого делать не будем, потому что это некрасиво, как я уже говорил. Мы ищем бутылки исключительно. Хоть это, конечно... О! Оп-оп-оп-оп-оп. А вот она и бутылочка. Так. А теперь нам надо, значит, понять, как ее достать оттуда. Ну, если ты поднимешься повыше. Значит, здесь где-то... Да подожди, ты... Нам сейчас нужно наверх как-то забраться. Быть может, нужно воспользоваться ящичком вот этим. Интересно, он потащит так далеко. Двигать. Нет, то есть получается, что по-любому нужно что-то там другое сделать. Ну, ладно, нормалек. Тогда получается, каким образом лучше всего нам попасть... На эту баржу, вроде как баржа, да? Rusted metal makes me feel serene. Am I morbid or just goth? Ну, не знаю, двинуто это или нет. Может быть, ты вообще уже все того тю-тю. Значит, вон там кресло. Здесь где-то, по идее, можно было бы забраться, я так думаю. Есть такая возможность. Но это немножечко все сложно. Как бы так лучше сделать-то, чтобы прям... О, доска. Как тебя выделить? Вот она. I could use this board as a bridge. Doesn't look too heavy. Ну? I could use this board as a bridge. Doesn't look too heavy.
Ну, да, в качестве моста, может быть, и можно ее использовать. Только что надо с этим сделать, чтобы ее достать оттуда? Наверное, что-то нужно намудрить или как? Или где-то здесь можно подцепить, значит, эту дощечку? Не знаю, не знаю. Блин. Но придумывали, конечно, тут разработчики. То есть, ну, чувствуется, что они, знаете, вот бывают сопли жидкие очень, а бывают очень густые. И у меня такое ощущение, как будто они... Как будто они сейчас взяли соплю такую, особо густую, и специально растягивают. Она так постепенно стекает, стекает. И в данном случае вот он, результат, пожалуйста. I could use this board as a bridge. Doesn't look too heavy. Слишком тяжело она не кажется, да? Но я понял, хорошо, окей. I know there's a bonfire spot where people party around here. Да подожди ты. Gross. So disturbing to see old syringes on the ground. Хорошо, в общем, неприятно все это очень. Но давайте будем искать следы от вечеринки. Колин прям так вот у нее заело, прям, знаете, вперлось ей найти то, что здесь было. Ну давай, хорошо, давай поищем, детка. Давай, где все это? Тут белка уже запарилась круги нарезать. Туда-сюда, туда-сюда. Туда-туда, туда-сюда, ну нам сюда однозначно, да? Thanks for the tip. Граффити или граффити. Называют все всегда по-разному, кому как удобно. Блин, ба-ба-ба-бам. Вон называется «Бродим в трех соснах», мать его, за ногу. Так, так, так. Не надо, не надо. Может быть, слушайте, может быть, игра просто забаговала, поэтому не позволяет доску вот эту вытянуть. Или тут какой-то нужен предмет своеобразный, достаточный, чтобы все это сделать. Нормально. Пистолетные гильзы. Да? Those shells look fresh. Угу, окейшки. Ну ты нам что скажешь? I have to find dirty-ass bottles while you chill. Not fair. I have to prep the range, crybaby. And I've been tripping hard about where you got this rewind power. From God? Or the gods? So, bow. We can make the world bow. Are you ready for that? No way. I still don't even know how my power works. Or for how long. Dude, you fuck shit up, you rewind, you fix it. Drop the mic. Boom. Spin, rinse, and repeat. I'm just altering time and space. Oh yeah, and history. No biggie. You already altered history by saving my life, smartass. Let's see what else you can do. Вот всегда, всегда мне вот не нравится, когда начинают... Вот специально, не знаю, нарочно, что ли, вот такую вот херню плести, когда нужно ходить по локации и искать одно и то же, одно и то же. Вот есть такие игрушки, у них жанр называется поиск предметов. Вы ходите по локации, туда-сюда. Соответственно, это уже у нас было. Да, это у нас уже было, точно. Давай уже, все, пошли дальше. Так вот, я вам говорю про то, что есть жанр такой, поиск предметов. Фотокамеру, да, мы тоже уже изучили. Нафиг. Нафиг. Так, что у нас тут еще? У нас тут есть еще, как это называется, тоже выделялось. Нет? А, это только камера одна. И в этом, значит, поиски предметов вы тупо водите курсором по какой-нибудь картинке, ну, которая, типа, является локацией, и там выискиваете какой-то предмет. Здесь абсолютно то же самое. Мы ходим из одного места в другое, тупо абсолютно. Так, обрывки одежды. Абсолютно тупо. И ищем, ну, пойми что, да, но непонятно зачем. То есть, почему ей, скажем, три бутылки не хватит? Ей что, мало, что ли? Я не понял. Что за херня такая? Ты что? Хлоя какая-то засранка. Она там просто стоит тупо на одном месте. Ничего не делает. Нам не помогает. Ну вообще, зашибись. Еще что-то тут найти нужно, блин. Тут такой срач капитальный просто, что, мама, не горюй. И у меня за окном орки воют.
Ужасно. Абсолютно ужасно. Ну, пожалуйста, игра, ну хватит. Ты прекрати, а. Ну. Опа. Так, вот там что. I'm sure this is a popular party pit. Бутылка. Так. Великолепно. А теперь осталось еще понять, как достать. Ты твою. А, бутылку мы уже взяли, да, получается? Хорошо. Теперь очень важно понять, как нам ту доску достать. Значит, тогда все-таки придется тут все поизучать. That kinda hurts. Ну, что больно-то? Что такого? I can't see Chloe playing with makeup. Ну, подумаешь, мало ли, чем она тут баловалась-то еще. They really were besties. I could have been me instead of Rachel. Ну, если бы ты была на месте Рэйчел, тоже превратилась бы в упоротую хипушницу. I wonder if Chloe would ever make me a mixtape. Может быть, и сделать, если вы с ней снова скарифанитесь. Ouch. Fuck you. Yes, you. Типа, fuck тебя, да-да тебя. I want to die. Jeez. Who wrote this? Понятненько. В общем, ничего позитивного so здесь Rachel нету. Did go to a Vortex Club party. This flyer is dated right before she disappeared. I don't want to intrude, but I was here. Now we're officially a trio. We just have to find Rachel. Получается, там как-то с этой доской надо взаимодействовать. Причем как-то нужно ее оттуда вытащить. Ну это да, это и все. Или стоп, вон же у нас можно доску достать сверху. Да. Протупил я знатно. Честно, вот мы же здесь уже были. Я, как всегда, в своем репертуаре. Давай тогда. Way heavier than I thought. Угу. Хорошо, хорошо, хорошошеньки. Voila. Now I can deliver this bottle booty to Captain Chloe. Хло немножко подождет, надо отдохнуть. Dive, I see why Chloe hangs here. She's a steampunk. It actually feels like Chloe and I are kids again. We're hiding out and plotting our future. Despite all the chaos and bullshit, I feel so giddy hanging out with her again. So happy. Like we've both gone back in time. Ну все, посидела, подумала. Поразмышляла. И полегче вроде стало, да? Пойдем тогда бутылки Хлое возвращать. Можно одну и разбить об голову, чтобы больше нас не направляло на поиски непонятно чего, непонятно где. Thanks, Max. Wait, one more for the road. You're serious about this? We're gonna shoot all these bottles without wasting a single bullet. Max, you have to help me aim. Show me the way, Max. I need to see you shoot first. Так. И что я-то должен здесь сделать? Show me the way, Max. Давай направо. Aim a bit to the right. Sir, yes, sir. Отлично. Oh, yes! Did you see that shit, Max? Duh. That was so fucking cool. Now for the second bottle. Uh-huh. Now, Max, where do I aim? You're on target. Pull the trigger.
Куда она сейчас, интересно, попадет? Чуть выше. Now, Max, прекрасно, мы знаем. Aim slightly above. Right between the eyes. Четко. Watch out, Nathan. Now that is fun. Let's pump up the volume and find me another target. I want to get creative here. Это похоже, Макс сама тащится просто. Shoot, Max. А, давай в бочку. Почему бы нет? Let's see you take a crack at that rusty barrel. Sorry, Mr. Barrel, your time has come. Ух, нихера себе. That bullet beats. Give me something to shoot, Max. Let's see you take a crack at that rusty barrel. Sorry, Mr. Barrel, your time has come. Listen to those fat bu- Ладно. Aim at that old blue plank here. I hate old planks. Меткая лярва, ты подумай. I must rid the world of those bottles. Ну что тебе не так-то, слышишь? Let's take out this wheel rim on your left. Taking out the wheel rim now? Опа, понятно, что надо было сделать. Надо было бутылочку уничтожить рикошетом. Now that's what I'm talking about. Satisfied? Like never? So I want one more uber cool trick shot. How about using that junker for a target now? Dude, I need a target before I shoot. Так, надо определить, где у нас сначала. Да, вот они, бутылочки. Давай. Put a real dent in that front bumper. Goodbye, cruel bumper. Jesus, I shot myself! I shot myself! Back up, back up! Gun? Hold on, Chloe. Хера себе, блин. Вот это наш мальнуло, конечно, да. Да уж. Dude, I need a target before I shoot. Let's see what happens when you shoot the gas tank. Step back, gas tank go boom. Да ты чё? Слышь? Ух ты, курва! Car definitely down, but no body casualties. Feels good, but I didn't hit any of the bottles. Что бы тогда нужно тут выбрать-то? Ну давай лобовушку. I want to see that windshield go down. Watch out for flying glass. You guys better run for cover. Тоже не подходит. Хорошо, ну еще, по-моему, колесо у нас осталось. How about aiming for the left tire? Adios, spinning wheel of death. Uber cool. I cannot believe this is for reals. My best friend is a superhero. Now it's your turn to bust a cap. I don't know. Max, your nose. Damn. I don't feel so super. Max! Блин, я думаю, сейчас джойстик просто вылетит. Выскользнет из рук, настолько сильно он вибрировал. Вообще, ну правильно, столько отматывать. Макс тоже, блин. Не бесконечная, энергичная. Кровище-то хлещет из носа, не просто так. Значит, у меня мозги перенапрягаются. You freaked me out there. Do you feel any better now? A little. Thanks for helping me. Just... Give me a minute. Too much action for Arcadia? Maybe not enough. This is kind of fun. Scary and stupid, but fun. Let me know when you feel okay. God, this power really messes with my head.
God, I feel normal again. I better go chat up Chloe. А, ну давай. Okay. Looks like you're ready to lock and load. I don't know about this. Are you afraid of getting in trouble? Oh, boo-hoo, Max is afraid. I know you can handle this, and I'm here to guide you. Make me proud, sister. Hey, it's Thelma and Louise. Or is it Bonnie and Clyde? Excuse us, Frank. Oh, sorry, Chloe. Don't let me get in the way of your bonding. I heard the gunshots and the breaking glass. It's cute that you're playing with guns. Just like me at your age. We're not anything alike, man. We both need money. In fact, you need it so bad, you owe me a shitload, don't you, Chloe? Huh? You'll get your money. Don't they all say that? You know, even when they're broke and acting tough? What are you hiding there, girlie? Let me see. Where did you get that bracelet? A friend, and it's none of your goddamn business. You're my business now. That's Rachel's bracelet. Why the fuck are you wearing her bracelet? Calm yourself, all right? It was a gift. No, it wasn't. You stole that shit. Give it to me right now, asshole. You better step back before you regret it, girl. I mean it. You want me to cut you, bitch? Please. Please step back. You're kidding. Put that down. That is hilarious. Oh, man. I'll remember you, kid. I'll remember you almost shot me. And you'll wish I had no memory, because I never forget. You have until Friday to pay me. Don't ever pull crap like this again. It'll be the last time you do. Try bullets next time, brainiacs. Sorry. You are awesome. Thanks for standing up for me. Let's blow. My secret lair didn't feel secret today. At least Frank is gone. He won't fuck with us again. He just wants his money. Jesus, I almost shot this guy. And now he'll be more dangerous to Chloe and me. Да уж. Что ж, друзья, давайте тогда на этом серию завершим. Надеюсь, она вам понравилась так же, как и мне. Ставьте пальцы вверх, добавляйтесь подписчики. Всем спасибо за внимание и пока.